сами видели было людей. Я, в принципе, большей половины даже не знаю. Но я так думаю, что это все друзья, которые дружили и поддерживали в спорте, и в жизни, и в дружбе. Она вспомнила, что забыла телефон в машине. Мы вышли из нее по телефону буквально открытки, это шли метра два-три, и резкий, не было ни свиста, ни слышно, ничего, просто зарево, грохот, и дальше мы уже лежали, только она впереди меня, я чуть за ней. Когда я начал кричать Карина, она не смогла мне ничего ответить, я пополз до нее, так как не мог встать на ногу, Ну і зрозумів, що дитини вже скоріше, пир. Дитина була дуже цілеспрямована, щира, відверта. По життю сама турувала собі шлях, пробувала дорогу своїми знаннями, своїми вміннями. Це була наша гордість. Це зірочка. Вона сяяла, як наша сонечка. Займалася вона Кикбоксингом также занималась она казацким двубоем. Неодноразовая чемпионки Украины, неодноразовая призерка и золото так же самое на чемпионате Европы, на чемпионате мира. То есть возвращалась она все время из-за кордона только с медалями. Она должна была сегодня ехать в Австралию, опять защищать Украину.